Всем привет, с вами Илюха. Сейчас я вам покажу, как сделать вот такой вот костерчик. Вот. Для этого нам нужно сломать вот так вот блоки. Вот. Вот так вот. Теперь дальше мы берем кровать. Ставим ее. Берем булыжниковую ограду. Так, где она? Вот. Вот так вот. Берем теперь ведро воды. Так, все. Разливаем ее вот сюда. Дальше мы берем землю, беру любой блок, но вообще землю, потому что потом это все будет видно. Вот, закрываем. И дальше мы берем опять булыжные ограды и вот так вот ставим. Все, булыжная ограда нам не нужна. Дальше мы берем ведро воды и разливаем вот отсюда, вот так вот. Дальше мы берем опять землю то есть, и ставим в два блока. Берем стойки для брони. Так, вот они. Вот она, стойка для брони. И ставим ее вот так вот. И она поплыла вот сюда. Перемещаемся вот сюда. И ставим. Вот. Теперь ставим вот сюда. Блин, что-то она не поворачивается. Вот, вот. Так вот. Теперь мы берем уже, приходим вот сюда. И ставим вот так вот. Так, нет. Значит, вот так, да, вот. И у нас получается вот так вот. Теперь мы берем, ломаем, берем землю, закрываем, и у нас стойки брони начинают танцевать. Давайте попляшем. Оп, оп, оп. Вот, все, плясали. Ломаем вот эти вот два блока, берем опять ведро воды и сделаем ее не текущей, а вот так, чтобы вот так было. Вот. Берем опять же дерн и вот это вот все закрываем. Это нам уже не понадобится. Так, дальше мы берем и ломаем булыжниковую ограду. Берем еще ведро лавы. Разливаем вот здесь вот. И дальше берем опять же землю. Так, и так, спрятаем. Можно вообще так. Хочешь? Ладно. Так, вот. Не буду говорить ничего. Вот. Делаем вот такой вот столб. Приблизительно вот такого вот размера. Сейчас я сделаю день. Вот. Ну, не день, а утро. Вот дальше. Мы берем, там можно еще не только дерн, но еще, так сколько называется, подзол. Берем и ставим ее вот сюда. Берем дерн на землю и ставим вот так. Так, еще нам понадобится вот блок слизи. И ставим прямо вот так наверх. Берем еще поршень. Обычный, не липкий, а просто поршень. Берем, делаем опять. Ну, и, кстати, я говорю, этот костер без модов. Я забыл вам сказать. Вот. Ставим сюда землю и ставим наверх вот так вот поршень. Все, это мы ломаем. Вот так вот. И все, это нам уже не понадобится. Дальше мы берем... в смысле, нам подзор еще пригодится. Все, все. Пока что я блок слезу. Ладно, так, дальше нам нужно redstone блок. Redstone'овый блок. Он так читается. И вот, мы должны сделать так. Теперь дальше вот этот активируем и вот это. У нас уже получается так. Вот это мы ломаем. И та-да-дам, костерчик. Берем подзол. И вот так вот украшаем это подзол. Здесь так валяется. Главное, не ломайте вот этот
и вот этот блок, потому что если вы сломаете, то вы его обратно никак никогда не поставите. Вот, предупреждаю вас, мы так не делали. Так, чтобы вам опять заново не надо было делать костер. Так. Так, и когда, ну, вот так вот я сделаю, еще здесь вот так вот. Видите? Так. Ну и как-то вот так вот получается. Теперь мы берем, вот это нам уже не нужно. Теперь мы берем дуб. Я его отсюда вот возьму. Так, и вот так ставим. Еще вот здесь вот 4 блока. Теперь здесь также надо сделать 4 блока. Так. Ё-моё, что она не ставится? Ставься туда. Вот. Уже получается вот так. Все, теперь мы последний раз делаем. И последний штрих. Все, готово. Вот. Типа вот так вот берешь и сидишь, как типа, когда в поход ходишь. Всегда вот так вот делают, там костра. И вот так усаживаешь. Как-то я просто нажал на Shift. У меня нет такого мода, чтобы садиться. Ладно. Вот такой вот костёлчик получился. Кому понравился костёлчик, ставьте лайки. Пишите в комментариях, получился у вас такой вот костёлчик. Потому что он, правда, без модов. И он работает прям и на выживании. По-моему, ну я не пробовал, но по-моему, когда на выживании вы не подожжетесь. Ладно, всем пока.